Всем привет! Приезжает девушка и говорит: не работает кондиционер. Начинаем смотреть. Снимаем бампер, откручиваем трубку и вот так вот продают у нас автомобили. Вот. Ну и вот это еще хочу вам показать. Вот так вот ездят люди. Но ездят, ладно, вот так вот продают автомобили людям. Ничего святого. Всем пока.